Всем привет! С вами Вика. Если вам понравится это видео, то ставьте пальчики вверх и подписывайтесь на мой канал. Сегодняшнее видео я хочу посвятить оформлению комнаты к Новому году. А именно я хочу сделать немного уюта у себя дома. У меня в доме никогда не было такого уютного местечка, где я бы могла забыть о всех переживаниях, о всех проблемах, да в конце концов остаться одна со своими мыслями. И тут я решила, а сделаю-ка я камин своими руками. И это, конечно же, актуально будет к Новому году. И мне уже не терпится его сделать. Ну что ж, давайте начинать. Для изготовления камина я буду использовать пустые коробки, клей, скотч у меня обычный двухсторонний, ножнички. Я взяла обои. У меня с таким рисунком каменная кладка. Вы можете взять любой другой рисунок. Также я заранее подготовила коробки, склеила. Это будет верх камина, это будет задняя часть. Для начала нам нужно разложить коробки. Разложим коробки так, чтобы получить форму камина. Вы можете выбрать любую форму, любой размер. Это только ваши желания, ваши предпочтения. Вот такую форму камина я сделала. Теперь нужно склеить все коробки между собой. Каркас моего камина уже готов. Осталось только обклеить обоями. Вот что у меня получилось. Приступаю к украшению камина. Украшайте все по вашему желанию. Можно украсить гирляндами, можно украсить снежком, мандаринами, свечами, да чем угодно. Я буду украшать своими поделками из прошлого видео. Ссылочку на них я оставлю в описании. Ну а какой же камин без дровишек и огня? Конечно же, не настоящего огня, а так как близится Новый год, украшу я гирляндами. Вот такая вот зимняя сказка у меня получилась. Мне очень нравится. А вам нравится? Делайте у себя дома такой же камин, как сделала себе я. Наслаждайтесь зимней сказкой в теплом, уютном месте, рядом с любимыми и чашка горячего чая. Ну и на сегодня все. С вами была Вика. Пока!